Куда улетают птицы на зимовку? А самое главное, зачем прилетают обратно? Вопросы из школьной программы, которые до сих пор интересуют множество взрослых пермяков. На территории города Перми и пригорода обитает более 250 видов птиц, можно наблюдать. На зимовку остается примерно 73 вида. Одними из первых в полет на юг отправляются стрижи, а вслед за ними тянутся и мелкие птички-камышовки. По словам орнитологов, через Пермский край пролетают дрозды из других регионов. К ним присоединяются и местные птицы, которые гнездились в окрестностях Прикамья. Чтобы узнать, куда улетают птицы, орнитологи пользуются методом кольцевания. С его помощью специалисты установили, что ласточки, аисты и соловьи улетают на зимовку в Африку. У других птиц несколько иные предпочтения. Трясогузки перемещаются в Индию, а скворцы – на побережье Средиземного моря. Сейчас мы можем наблюдать от 100 до 300-400 уток зимой. Ведутся зимние учеты водоплавающих птиц, как раз есть такие наблюдения. Мотовилихинский пруд, долины малых рек, не замерзающие части. Это водоотстойники, там то, что тепло и есть чем кормиться, вот они могут там тоже находиться и зимовать. То есть там, где не замерзает вода, могут быть утки. Есть в нашем регионе и те обитатели, кому по душе пришелся пермский климат – голуби и утки. Первые Средиземному морю предпочтут уютную пермскую теплотрассу, а вот вторые выбирают незамерзающие малые реки Прикамья, ну а также Мотовилихинский пруд. Эксперты отмечают, сейчас самое лучшее время, чтобы понаблюдать за птицами. Закончится основной пик миграции к середине октября. Руслан Пепеляев, Константин Старков, Вета 24.